Остановился, делал привал. Развел костер. Поставил котелок. Налил туда водички. Ягод шиповника, чаек насыпал. Вот. Сейчас вскипячу себе чая. Согреюсь немножко, носки отожму, так как они у меня уже насквозь. Немножко отдохну и пойду собирать шиповник. Примерно на ближайший час у меня такой план развития событий. А там ребята, если приедут, может, на рыбалку пойдем, на окуня, на живца. Хотел бы, конечно, еще грибочков набрать. В Саранске очень много любителей, кто хочет их попробовать, МНДшных грибов. Не знаю, ребята уже набили себе все погреба. Не особо, наверное, захотят. Ну, посмотрим, может, я их уговорю.